ученики 9 класса национальной гимназии Аргир-Кыргата. Что в переводе означает «кузница творчества». Отправляем видео ребятам Сахалинской области! У всех народов мира есть свои легенды, мифы, предания. Например, что бык холода приносит мороз в Якутию, и зимой у нас бывает до минус 60 градусов. Или Бог случайно обронил алмазы, пролетая над Якутией, потому что у него замерзли руки. Или якутские сказки о старушке Тал-Тал, о смекалке птички над обжорой Аламогус. Но! Мы хотим вам рассказать совсем о другом. О загадочном, необъяснимом, таинственном и непостижимом. О водном чудовище на озере Лабынкыр, которого в народе называют Лабынкырским чертом. А где находится озеро Лабынкыр? Озеро Лабынкыр – это очень большое, широкое озеро прямоугольной формы, длиной 14 километров. Находится в Аймаканском районе, в верхнем течении Индигирки. Это 105 километров от села Тамтор, известного как Полюс Холода, родиной Чосхана, якутского Деда Мороза. Есть такие свидетельства, что в марте 1941 года, возвращаясь из арктической экспедиции, летчики, пролетая над озером Лабынкыр, заметили движение. Снизившись, они увидели, что под толстым слоем льда метались два чудовища. Испугавшись рева самолета, они бросились в ближайшую полынью, подняв мощный столб воды, как от артиллерийского снаряда. Старожилы Тамтора считают, что лабынкырский черт обитает в озере с незапамятных времен и способен проглотить оленя и даже человека. Рассказывают, как местный оленевод привязал оленью упряжку к какому-то бивню, торчащему из тонкого льда. Вдруг бивень закачался, лед развалился, и что-то огромное увлекло оленей в пучину. В 1961 году в журнале «Вокруг света» номер 2 была издана статья начальника геологической партии Виктора Твердохлебова. Из дневника Твердохлебова. Мы видели лишь небольшую часть животного, но под водой угадывалось огромное массивное тело. Перед нами был хищник, без сомнения, один из сильнейших хищников мира. Статья Твердохлебова была настоящей сенсацией в то время. Были организованы научные экспедиции, ведь Лабынкыр мог претендовать на славу озера Лохнесс с его ненайденным чудовищем. И нашему поколению предстоит раскрыть завесу тайны непонятных явлений, фактов и событий, в том числе существования лабынкырского черта. Всем до новых встреч!